И вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Ну и снова здравствуйте, с вами Нафе Костян, канал «Это не диалоги о рыбалке». Мы с вами вновь в Курье, вода еще упала. Люди уже вон помаленьку, смотрю, выходят, там сидят, там вначале тоже сидят. Идем на вчерашнее место, вон к той ледышке. Сегодня взял маленькую палатку, чтобы совсем уж ни с какой стороны ветерок не подтягивал, чтобы было чуть комфортней. Будет тесновато, но комфортней. Пойдем рыбачить. Рановато еще маленько, ну пока сейчас обустроимся туда-сюда, настроимся. И думаю, будет само то. Ну что, друзья, все готово к битве. К вечерней. И да прибудет с нами большой и жирный бонус. По времени еще маленько рановато. Но будем начинать стучать. Фига, вчера я яму там выдолбил под лункой. О, окунь крупный какой прошел. А я сидел, наверное, полчаса блесенкой мелко играл. Бесполезно. Мелкие окуньки подходили, но ни один не клюнул. Народ там собирается. Лехин голос слыхал. Селедкова. Там в берегу вначале сидит, контачит. Кто-то в мою сторону сюда идет. Тут рядом дедушка подъехал вчера, который сидел один. Второго пока не видно. Начнем помаленьку. Но еще вот как вчера начал подходить, еще где-то полчаса по времени. День каждый день укорачивается, так что может раньше подойдет. Луч на палатке опять еще один треснул. Менять надо. Рассохлась за лето. Кто-то прям сюда, в эту сторону. О, еще там две машины идет. Это уже там что? 3, по-моему, машины стоит. Сегодня на льду будет аншлаг. Смотрю, там везде уже народ повышел. Дедок до места до своего добрался. Нифига себе, трещины кругом пошли. А нет, он спуск долбит. О, там-то сколько народу сидит. Ой, там сидят, о, везде. И погода кайф. И пока такую погоду кайфовую и обещают. Пока будет погода стоять, будем ходить. Маленько постукивать. Прям уверенно кто-то идет вдаль. Сосед, что ли, мой? Еще один Леха. А может и не он. Смеркается уже, непонятно, не видно. Собаки эти вот надоедают маленько. Лаем своим. Не дают в тишине посидеть. Смотри, что прет, как святой прям. Там лодка как раз в этом месте ломали. Идет, пофигу ему. Сегодня прям готов по полной. Сигареты взял, наживку взял. В палатке. Камера сразу подключена к пауэрбанку. Осталось только включить свет. Еще рано маленько. Первого налима так будем вытягивать. Если он будет, конечно. Вот это там
людей набежало. Мужик, который он там пришел, на глубину сел, уже второго вытянул. У нас тут, пока тут тихо, тот мужик подходил сейчас, который вчера рядом сидели. Ночью, говорит, неплохо поклевало. Самого крупного на 7,5 поймал. А так тоже у него, говорит, стандарт был. По 3,5, по 4. Начинаем ждать. Включил свет, приготовился. Где-то вот-вот должен подойти. Если пойдет сегодня этим берегом. Ага, сосед тут выдернул такого килограмм 5, наверное, 6. Что-то у меня пока нет подхода. Кто-то на мотособаке дрифтует. Край берега. Экстремалы. У них вчера там наоборот позже подошел. Сюда раньше подошел. Там у берега что-то молчат, пока не слыхать. Чтоб таскали. Там у него, говорит, 4 метра глубины. У меня здесь около 3, наверное. Поменьше. Какую-то ямку он там угадал. Хотя чуть бережнее сидит. Кто-то на вентиляторе херачит без фары прям. Вода закачалась. Витек. Через полетел. Ну что, раскачивает весом. Что-то пока не поклевки. Подошел. Ах ты, елки-палки. Да что такое-то? Кусочек сорвал. Вот сука. Плавает пока еще там. Давай, давай, еще не уходи пока. Я здесь. Давай. Какой-то вялый, блин. Что такое-то? Что-то лед хрустит. Сюда идут. Ё-моё, смотри, что я ушел. Падла такой. Первый подход и мимо. Что там такое-то? С корытом кто-то идет.
Наконец-то, блин. Ёлки-палки. Вчера в это время уже домой собирался. А сегодня только первый. Я еще полчасика посижу и поеду. Что-то где-то они меня сегодня стороной обходят. Не мой сегодня день. Подошел. Собака. Не крупный. Двушка. Камеру ворочит. Подошел в камеру, потыкался. Давай, третий, да я домой поеду. Смотри, что-то вялый какой-то. Ну, ушел, что ли? Мути нагнал и ушел. Что-то я подпростыл нафиг, что ли. Состояние какое-то дерьмовое. Свалил. Подходит.
2,5 к 3. Ладно, еще разочек наживлюсь. Минут 10 и домой. Подошел еще один. Да что такое-то? Давай. Чуть за 3. Так, висишь, нет? Вроде висит. Все так сегодня попозже подошли. Вот тут я тут залил все. Ладно, друзья, будем завязывать. Всем не хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. И до встречи на реке. Не впустую, 4 штуки есть. Отлично. Как-нибудь